На улице тепло, 0 градусов показывает. Время 10:30. Еду на монтаж пожарной сигнализации на один объект. Немножко поработаем сегодня. Пристегнуться. Габариты и фары. Блядь. Ёлы-палы, блин, то там, то здесь. Надо лопату, походу, купить. Снег сзади разгребать. Кое-как с горя пополам выехал. Едем на объект работать. Тут недалеко. Где-то, может быть, километр от силы. Работаем денечек. Включаем поворотник налево. Ёпс. И вы упали, ребята. Вот такая трихомузия у меня тут на столе творится. Я расположился. Короче, монтирую пожарную сигнализацию. Водичку я тут допил. Вот такая вот водичка стояла. Здесь вот такие схемы расположил. Такой вот мой рабочий стол. Тестер выключенный. Такая вот отвертка. И ключи от пожарной кнопки. Вот. Такие листки лежат. Паспорта не нашел от прибора. Пришлось распечатать. Такая вот схема распечатки. Прибор Гранит 16 ставлю. Не знаю, фокусировать будет, нет. Не фокусирует. Плохая камера. На этом телефоне здесь такое вот видеонаблюдение стоит. Правда, монтировал не я его. Моя сумка рабочая. И, соответственно, вот такие вот приборы стоят здесь. Гранит 16. Это рокот. Это релейный модуль. А это блок питания и вепр. Сейчас проблема, короче. Включил все кнопки. Вот здесь вот. Вот на приборе. Вот они все должны зеленым гореть. Но первая кнопка, она не включается, обрывление идет где-то. Короче, блин. Два датчика тут стоят дымовых. Не могу. Все пересмотрел в этих бумагах. Все перечитал. Должны стоять по 1 килоому в каждом датчике пожарном. Я имею в виду. Здесь вот написано. Пожар 2 при срабатывании 2 пожарных датчиков. От 0,9 до 1,7 килоома. Ну, то есть 1 килоомник я поставил в каждой датчике. Короче, все срабатывает от одного, и все. Хоть убейся. Включается релейный модуль. Сигнал с гранита идет. Ну и, соответственно, вот эта БРОшка запускается. Надо, чтобы срабатывало от 2 датчиков
Первый датчик показывает внимание, второй датчик пожара. Перелопатил, блин, и перемычки здесь все программировал. Вот они, перемычки здесь. 3 тактики дается. Первая, вторая и третья. Вот все шлейфы пожарные. Идет первая тактика, перемычки. G4, G5 снимаем. И перемычкой G1, это перемычка программирования в границе 16. Может быть, как в границе 24. Снимаем перемычку G1, ставим тактику перемычек, положение перемычек. Белый это снято, черный это, если черный вот ниже, это установлено. И одеваем назад перемычку G1. Прибор у нас программируется. Ни хрена все, от одного до одного датчика. Заколебался, блин. Взял, короче, еще резюк один. Вот, резюки у меня здесь комплект. На 1 килоом. Последовательно воткнул еще один. Поставил на 2 килоом уже, получается, в датчик. И все. Черт побери. И пошло работать. Все как положено. То есть от 2 килоом в каждом датчике дымовом. И сначала один датчик срабатывает, включается внимание. Релейный модуль не запускается. И включается второй датчик. Включается пуск. И включается команда пожар. Запускается релейный модуль на БРОшку Рокот. И идет план эвакуации в здании. А мы везде в датчике понатыкали по 1 килоому. Придется вот на 2 килоома в каждый датчик. Черт побери. А их тут более 70 штук. Ой, спать охота. Вечер. Наработался. Вот такая трихомузия. Ну ладно, понемножку поменяем в каждом датчике по сопротивлению. И все, закроем здесь. Вот эту всю трихобудию. Здесь такая вот моя минералочка стоит. Яшка. Попиваем. Стремяночка такая вот небольшая. Ну, как раз мне, наверное, по пузу. Конечно, желать лучшего. С моим-то весом 80 килограмм. Конечно, трясется хорошо. Особенно, когда пол кривой. Ну, я был здесь более-менее пол ровный. Дорогой. Такие вот плитки дорогие. Я тут привез еще одну стремяночку. Чуть повыше, синяя. Там она вроде покрепче. Вон там я, товарищи. Ну, я, товарищи, снимаю. Всем привет. Так, сейчас полезем наверх. Вот такие вот датчики. Гипс 212, 45. Вот здесь имеется такая вот кнопочка. Вот она должна моргать. Это она вот так вот моргает. Вон. Это означает, контроль идет на линию. Значит, датчик работает. Где-то раз, наверное, в 5 секунд подмаргивает. Сейчас мы нажмем кнопку, вот эту вот тест. Так, нажимаем ее. Вот она должна подмигнуть. Вот 3 раза. Вот так вот она загорелась. Вот, значит, у нас сработал один датчик. Вот здесь вот второй. Но он пока не сработал. Там у нас внимание на приборе. Там 6-я кнопочка. Внимание, загорелась. Но релейный модуль еще запуск не дал. А камера без стабилизации плохо снимает. Трясется, вернее.
Напоминаем, вот первый датчик сработал. Вот у нас первый датчик. Сейчас дадим тревогу на второй датчик. Все. Вот два датчика сработаны у нас. Соответственно, в помещении идет задымление. Понятно, да? Один датчик дает команду внимания, а если действительно дым в помещении, то срабатывает второй датчик. И включается команда уже пожар. Идет эвакуация из помещения и включается система речевого оповещения. Команда пуск. Шестая вот сработала. И горит у нас пожар. И горит такой вот пожар красным цветом. Ну все, датчики мы сбрасываем вот таким образом. То есть залазить наверх не надо. Вот на эту стремянку я имею в виду. Итак, берем, нажимаем на кнопочку. Вот все датчики не сбросились. А еще раз нажимаем. Загорел зеленым. И датчики у нас сбросились. Там, видите, красные погасли. Они также вошли в рабочий режим. Ну, кнопку сброс. Все, звук прекращается. Релейный модуль врубается. БРО Рокот прекращает свое рабочее положение. То есть, ну, я пока тут еще не завел с релейного модуля. Сигнал подается вот на этот модуль. Вот, вернее, с этого. Вот здесь вот такие выходы имеются через сопротивление. Вот они. Специальный пуск. Здесь выходит напряжение. Напряжение идет по проводу сюда. Сигнал подается. Здесь обрабатывается. И вот этот пусковой модуль, вот здесь я заново еще один провод кину, он передаст сигнал вот на этот модуль. Сюда вот. Вот здесь вот резики стоят такие. Вот здесь подключено оповещение. Ну и 220 вольт. Аккумулятор еще не соединил. Вот такой вот аккумулятор здесь ставится. Вот на 12 вольт 2,2 ампер часа. А в этот прибор чуть побольше ставится. Вот такой вот Security 12 вольт 7 ампер час. Ну все, в принципе, придется во всех датчиках сейчас менять резюки. Вот здесь вот провода еще остались. Это будет охрана, сигнализация. Вот. Короче, сейчас смотрю. Сколько с релейного модуля сигнал будет идти по времени. Также дал команду пожар. Сейчас посмотрим, сколько по времени и когда вот это вот реле выключится. Потому что оно будет включено до тех пор, пока кнопку мы там наверху не выключим. Ну все, на сегодня пока закончил. Вот так вот все спрятал, все закрыл. Трихомузи, которая моталась здесь, стало более-менее так культурно. Все упорядочил. Кнопки вот здесь с 1 по 11 в норме. Здесь зеленый показывает. Все вот эти зелененькие. Первый обрыв. Там ремонт на втором этаже идет. И по ходу дела оборвали. Мы ее включаем. Ну, она на исправность.
Выключаем. Устранять неполадку будем, скорее всего, на неделе. На следующей, не на этой. Сегодня у нас конец ноября месяца. Снег валит вовсю. Сейчас покажу. Лепота на улице. Вот такой вот снежок валит. Небольшой. Зима 2020. Не видно ничего через эту камеру. Хрень какая-то. Плохо приближает. Там на фоне фонаря снежок такой валит. Мелкий.